Люди начали жаловаться на шум в твоей квартире. И пришли даже полицейские. Да, пришли полицейские и сказали, что он сверху, который вообще, я не знаю, как он это вообще услышал. Они же вроде я не слышал. Но он услышал, видать. Ага. И говорит, смотри, ты мы на тебя жалуемся, ты после 12 сильно шумишь. Мы вызвали вот этого типа, который делает шумоизоляцию. Причем шумоизоляцию студийную, поняли? Такой прям хороший слой. Там в несколько слоев. Он приходит, считает комнату и говорит, 40 тысяч юаней. Ё-моё. Это сколько? Это около $500 000 рублей. Я говорю, иди на... Охренеть. Говорю, подожди, а можно чисто потолок натянуть? Он говорит, не будет смысла. Я говорю, тяни. Я понимаю, я в этом разбираюсь. Он натягивает чисто потолок, обшивает. И да, он был прав, не помогло, он натягивает.